Салика Продакшн Студио. Самое главное, да, нужно определиться с тональностью для того, чтобы... Там же мелодия неудобна, песня же дуэтная. Да. Он поет не зона, а наверху. А когда один человек поет, ему приходится и за женщину, и за мужчиной. Вот здесь вот, в любом случае, мелодию мы поменяем. Снегурочка плывет. Смотри. А конец букета мы из ромашек. Заявился дедушка Мороз. И такой мне отец волшебный преподнес. Да, не ко мне, мы изменим. У нас будет не ко мне. А к тебе? Да, вот ты поешь. А да. Мне однажды летом облизованно по зеленым травам снегурочка плывет. Ты поешь, и потом к зрителю обращается. А к тебе с букетом? Типа, что ты смотришь? Тебе вообще с букетом из ромашек заявился. Пьяный Дед Мороз. Давайте не пьяный. Давайте просто дедушкой. Не надо пьяный. Ну, я не люблю пьяных. Ну, немножко выпил он. Дед Мороза, ты трезвых видела? Да. Декабря? Я не видел. Но это силу профессии. Это они скрывали. Капец, это Назырова стоит. Шахтинский. Защищают Деда Мороза. Шахтинских людей с чувством юмора как? Нормально? Нормально. Да. На полном серьезе говорит, нет, давайте не пьяны. Нет, давайте пьяны. Давайте все-таки как бы начнем петь пьяны, потому что нужно это вынести в народ. И показать, как мы боремся с алкоголизмом. Понимаешь? На Новый год. Поэтому не пейте алкогольные напитки на Новый год. Корчите себе трезвым. Ни шампанское, ни вино, ни пиво, ничего нельзя. А водку уж тем более. Контролировать будем. Но все равно заявился пьяный Дед Мороз. И ты вот так вот споем. Да не надо. Ну что ты, классно. Давайте дедушку. Давай, я хочу пьяный. Я хочу дедушку. Заявился пьяный. Нет, барок, и такой мне капец волшебный припонес. Если он так заявится, наверное, игрушки, так свечи, хлопушки, Сайко Продакшн. Необычное занятие у нас сегодня с пьяным Алибеком Саликовым. Приходите ко мне на занятия почаще, пожалуйста. Чем больше людей, тем больше песен. Про Новый год. Новый год. Прикол, что да? Помали. Столько, ну я вот эту песню выхожу, пою в публику, там всегда, вот те корпоративы, там, дорогие друзья, с Новым годом, там, давайте поднимем бокалы за то, что в следующем году будет это, что-то все пьют, ай, такие веселые, у всех эйфория, а год проходит, счастья-то ни у кого нет. Как это нет? Ну ни у кого счастье. Все несчастные ходят. Каждый день счастье. Все ходят несчастные. Каждый день счастье. Ну, Назырова счастье, это, ну, я знаю, счастье что жить. Такое, да. Она просто алкоголь не пьет, понимаете? А ну да. Себя она не пьет алкоголь. А что вы туда заглядываете постоянно? Она типа правильная, короче, она типа. Не пьет ничего, да. И, значит, и осуждает всех остальных. Да, конечно. Да. Да. А я сегодня пьяная, я хочу... Пейте, друзья, на здоровье. Пейте, хочу. Каждый свое счастье находит. Так. Танцуют все. Давай попробуй сейчас репетнуть, да? Конечно. Челюсть. Да, да, да. Поржали. Мне однажды летом приснился Новый год. Вот так вот ярко прям. Давай. Раз, два, три, четыре. Мне однажды летом. Ты вот размазываешь. Ты вот все время размазываешь. А нужно же вот представлять. Мне однажды летом приснился. Ты мне однажды... Все, ты начинаешь вязать. Ты вяжешь, понимаешь? Где темп? Где движение? Мне однажды летом приснился Новый год. Да, нет, смотри. Мне однажды летом приснился Новый год. Ярко. Легко. Мне однажды летом приснился Новый год. Год. Да, ну ладно, вспомни. Новый год. Можно? Новый год. Дальше. По зеленым травам снегурочка плывет. Плывет.
а потом обращайся. А тебе с букетом из ромашек. А тебе с букетом из ромашек. Вот. Заявился Дедушка Мороз. На одной ноте. Заявился Дедушка Мороз, и такой он ларец волшебный преподнес. Только фальцетом, если хочешь наверх пойти, возьми фальцетом. Учись переходить от настоящего. Ларец волшебный преподнес. Давай, попробуем, поехали.